На рабочем столе у нас сегодня HP G6 с проблемой Wi-Fi модулем. Человек не может подсоединиться к сети. Также проблема идет по динамикам с обеих сторон. Разбираем ноутбук. Разбираем старые динамики, берем другие, устанавливаем с донора, проверяем через программу. Все отлично работает. Также мы сделали настройку по Wi-Fi. После включения ноутбука была замечена ошибка по BIOS батарейки. Эта проблема не критична, но стоит ее заменить.